I'm Patrick Lancaster, and right now we are in Donetsk, the capital of the Donetsk People's Republic, one of the two breakaway areas that broke away from Ukraine in 2014, following a referendum and shortly thereafter followed by the beginning of hostilities of the Ukraine war. Now, in the last months, there's been a lot of talk back and forth between the United States, Europe, and Russia. Just days ago, the United States said and accused Russia of having groups of operatives in Ukraine preparing a false flag operation. The United States has accused Russia of preparing a false flag operation, attacking one or both of the two republics and blaming Ukraine as a pretext to a Russian invasion. Now, this war has been going on for almost 8 years now, and these accusations going back and forth keep going on. The Donetsk People's Republic has also said that Ukraine is planning and preparing for a false flag operation with the help of England. And these accusations just keep going back and forth. But we're here on the ground here in Donetsk to show you what's really going on. And Edward Bassurin, the official representative of the Donetsk People's Republic People's Militia, has just called an emergency press conference to address the buildup of Ukrainian forces on the contact line just a few miles from where we are right now. And it said that they have heavy equipment built up on the Ukrainian side of the contact line. There's been reports of grads, which is one of many special type of truck-launched rockets. Now the United States as well is accusing and has accused Russia of a huge buildup on the Russian border. But we're here on the ground in Donetsk to show you what's really happening and show you what the people see, what the people are living, and what the facts are. Here we go. Здравствуйте. Команда Народной милиции Донецкой Народной Республики фиксирует подготовку подразделений вооруженных формирований Украины к развязыванию активных боевых действий на Донбассе. Складывающая обстановка формируется на основе следующей разведывательной информации. На железнодорожной станции Красноармейск осуществлена разгрузка 6 единиц реактивных систем залпового огня «Смерч», их 2 РСЗО «Ураган» с кассетными боеприпасами. Последние 2 недели отмечается прибытие в зону так называемой операции объединенных сил в районах Шумы, Маринка, Тарамчук, Чермалык, националистических подразделений «Правый сектор», а также снайперов состава 74-го разведывательного батальона спецподразделений СБУ «Альфа». По всей линии соприкосновения фиксируется усиление разведывательной деятельности противника с применением беспилотных летательных аппаратов. Осуществляется активное восполнение боеприпасов на полевых артиллерийских складах в зоне оккупационных сил. Отмечено активная поставка различных боеприпасов на склад в районе Доброполя. На полигоне Надоль на базе 25-й бригады проводится усиленная подготовка подразделений РХБЗ, в связи с чем сохраняется вероятность совершения противником провокаций с использованием химических веществ, которые в конце 2021 года были доставлены в Авдеевку и Красный Лиман. Также в последнее время странами НАТО активно перебрасываются на территорию Украины различные вооружения и военная техника. Только за последние несколько дней из Великобритании прибыло 9 самолетов, которые доставили более 460 тонн различных летальных вооружений, в том числе порядка 2000 противотанковых гранатометов. Страны НАТО неоднократно заявляли, что все поставляемое на Украину вооружение не предназначено к использованию в так называемой зоне операции объединенных сил. Вместе с тем, разведкой народной милиции получены достоверные сведения о прибытии в зону оккупационных сил большой партии противотанковых гранатометов, предназначенных для оснащения воинских частей вооруженных сил Украины, находящихся на линии боевого соприкосновения. По имеющейся у нас информации, данные противотанковые средства будут применяться штурмовыми группами 25-й и 95-й десантных бригад и так называемыми нацбатами в ходе боевых действий по захвату населенных пунктов Донецкой и Луганской народных республик. Ранее британскими военными инструкторами уже были подготовлены расчеты для применения указанных противотанковых гранатометов. Их обучение проходило в 199-м учебном центре в Житомирской области. Переброска украинским военным командованием противотанковых гранатометов и другого летального оружия
прибытия националистических батальонов на линию боевого соприкосновения еще раз подтверждает факт подготовки украинской армии к активным боевым действиям на Донбассе. Призываем страны Запада прекратить поставку Украине летального оружия и заставить киевские власти выполнять пакет минских договоренностей. Большое спасибо. Можно вопрос? Да. Вот сегодня в Женеве будут переговоры между Лавровым и Блинкеном. Что ожидаете? Надеетесь ли на урегулирование, на какие-то решения? Ну, если это лично мое мнение, вы хотите узнать, то я ожидаю, что все-таки о чем-то договорятся. А если официально, я не могу комментировать данную встречу, потому что я не являюсь представителем никак ни российской стороны, ни как гражданин Соединенных Штатов Америки. И еще один вопрос. Вот, насколько все мы знаем, мы недавно совсем зарегистрировали законопроект о признании ДНР и ЛНР. Как вы считаете, это прогресс для наших республик? Опять же, можно личное мнение, естественно. Но опять же, это политические вопросы. Я представляю военную структуру. Опять, если лично мое мнение, то люди уже давно заждались этого момента. Но здесь больше политические. Вы же поймите, вот, Минские соглашения, они подразумевают о том, что есть представители Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, Украина. И если по нормандскому формату еще 3 государства, Россия, Франция и Германия. Поэтому, если это произойдет, тогда может быть прецедент о том, что Минские договоренности Украина скажет, что нарушили мы. А я думаю, этого никто не хочет, чтобы обвинили непосредственно нас или Российскую Федерацию в том, что они нарушили Минские договоренности. Эдуард Александрович, еще традиционный вопрос по поводу готовности вообще сил ДНР, потому что все-таки новые вооружения, их становится больше. Как бы у нас, мы знаем, тренируются, ребята тоже постоянно пишутся. Сейчас как вы оцениваете вот способность отразить? Вы хотите шутка или серьезно? Ну, если шутка, я уже говорил, 12 стульев всегда. А если серьезно, ну, в принципе, те типы вооружений, которые поставляются сейчас на Украину, они не так страшны. Потому что данный тип гранатометов, у него дальность стрельбы не такая большая. Больше они сориентированы на уничтожение легкой бронированной техники. Но, в принципе, если брать варианты, что это наступательное действие для Украины, тогда можно сказать косвенно, что данный вид вооружения специально завозят для того, чтобы Украина пошла вперед. Ну, готово. Но любой военный вам скажет, что любая подготовка, которая существует, и боевая в том числе, нельзя предсказать на 100%, что пойдет так, как ты этого хочешь. Главное, дух человеческий. А дух у нас есть. Большое спасибо, до свидания. Белый дом заявляет, что российское правительство готовится вторгнуться в Украину и уже имеет группу агентов в Украине, готовящих операцию под флагом Украины, ложный флаг, против российских граждан и пророссийских сил, чтобы создать предлог для России о вторжении в Украину. Может быть, это признак того, что они знают, что Украина готовит крупное наступление против Донецкой и Луганской народных республик, как вы считаете? Я так понял из вашего вопроса, это то, что Российская Федерация зайдет на территорию Украины, там совершит какую-то военную провокацию и будет основание для того, чтобы ввести свои войска, правильно? По словам Белого дома, да. Да, но только мы говорим то же самое, только трошечки не так, знаешь, как вот свадьба в Малиновке. Провокация должна происходить на нашей территории, в форме военнослужащих народной милиции наших республик. И обязательно, чтобы присутствовали офицеры Российской Федерации в форме ССО, сил специальных операций. Это первая часть. Вторая часть. На следующий день якобы появится у них перебежчик с наших сторон, который на камеру будет рассказывать о том, что непосредственно команды отдавали российские офицеры, ССОшники. И это быстро будет распространять по всему миру как информационную бомбу. И в этот же момент, третьим этапом, проведение диверсий на химических предприятиях, которые еще работают. Это Донецк, Ясиновато, Докучаевск, Горловка, Макеевка. Вот это все вместе, они будут показывать предлог. Во-первых, что здесь Россия присутствует. Для этого, в принципе, это все делается. Во-вторых, введение санкций на Российскую Федерацию. И помощь Соединенных Штатов Америки в тех переговорах, которые сейчас происходят между этими странами по поводу безопасности. Ну, то есть это уже вот-вот должно быть, переговоры уже переговоры, исчерпаны. Ну, я бы не сказал, что не исчерпаны. Сам процесс только идет этих переговоров.
что сегодня будут приняты какие-то, друг друга они должны услышать и сказать что-то. Российская сторона американцы, американцы российской стороне. А Украина, как-то шавка, пытается помочь своему большому брату в решении этих проблем. Но они могут решать и свои ситуативные задачи. Это, кроме провокаций, еще активная фаза боевых действий. Почему? Потому что их на это очень сильно подталкивают англичане. Спасибо. And now you see things are really starting to heat up. This war's been going on for almost 8 years, and for the last few years, it's just been almost a frozen war. Every year, people say the big war is coming, and there, a little bit of hostilities start to heat up, and then it fizzles down, and ceasefires start to freeze the conflict again. But something seems different this time. It seems like with all these just words at this point and possibly build-ups that are happening from both sides, it just seems like something's gonna move. And we hope that everything that Edward Bassurin just said doesn't happen, because that means a lot of people are gonna die here. But if something does happen, I'm going to be here on the ground to show you what's really happening and bring you all these reports with full English subtitles. So make sure you subscribe if you're new, and we're going to see how this plays out together and see if this war can be finished or if something really starts to go bad here. But we're going to see it together.